Здравствуйте! Вы смотрите программу «Беседы у камина». И мы продолжаем общаться с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Добрый день. Спасибо вам за приглашение. 17 апреля православные верующие встречают церковный праздник Вербное воскресенье, с которого начинается Страстная Седмица. Это последняя неделя перед Пасхой. В православной церкви эта неделя, пожалуй, считается самой важной всего года. Она посвящена последним дням земной жизни Христа. Отец Филарет, расскажите, пожалуйста, о каждом дне Страстной недели, что он символизирует, что означает, какими мы должны подойти к празднику Пасхи и что категорически нельзя делать в это время. Последняя неделя Великого Поста, как вы правильно сказали, даже не последняя неделя Великого Поста, а последняя неделя перед Светлым Христовым Воскресением, это Страстная неделя, особое время духовного напряжения, потому что мы будем идти по стопам Господа, который приносит себя в жертву за спасение человеческого рода. С понедельника по среду это ожидание того, о чем говорили пророки. Это евангельские отрывки, в которых снова и снова Господь будет говорить такие слова, что «все восходим в Иерусалим, Сын Человеческий будет предан в руки грешников, и оплюют его, и будут бить его, и убьют его». То есть Господь предсказывает о своей смерти ближайшей. Уже мы читаем особые такие, знаете, доверительные беседы Господа, который пытается, может быть, своим ученикам что-то сказать очень важное перед тем, что ему предстоит пережить. Чистый четверг, или еще говорят четверг, в который было установлено таинство Святого Евхаристия. Будет воспоминаться та тайна вечера, на которой Господь преподает людям закон, заповедь, что вкушать Его тело и кровь под видом хлеба и вина является смыслом жизни любого христианина. Если не будете этого делать, как Он говорит своим ученикам, то не будете иметь счастья со мной. Вечером в четверг читается 12 страстных Евангелий. Церковь предлагает нам снова и снова вспомнить весь тот путь, который Господь проходит ради нас. Пятница – это день, безусловно, день предательства, когда мы читаем также в Евангелии строки, когда один из учеников, Иуда, предает своего Господа. Это суд у Пилата, это, безусловно, крестная смерть, крестное страдание. Особое богослужение совершается в пятницу вечером, чин погребения плащаницы, то есть это такой небольшой плат, на котором изображается положенный во гроб Христос, читаются определенные погребальные молитвы, с этим платом верующие обходят вокруг храма, символизируя вот ту процессию, погребальную процессию, когда Господь был снят со креста, и ученики Его, и Матерь Его тайно хоронят Его, страх ради иудейского, если можно так сказать. Суббота – это уже более-менее светлый день, потому что утром, с чего начинается? Когда ангел Господень возвещает женщинам о том, что Христос воскрес, Его нет во гробе. И уже в субботу утром священники снимают черные одежды, уже одевают белые одежды, и в предчувствии праздника мы все ликуем, и, безусловно, это священная ночь, которая укрепит нас в наше непростое время. Вот у каждого праздника есть свои традиции, в том числе и у Пасхи. И вот накануне Светлого Христового Воскресения, в Великую Субботу, в Иерусалиме, в храме Христа, сходит благодатный огонь. Вот это необычное явление. И от наших зрителей есть два вопроса, как раз они интересуются этой темой. Позвольте зачитать. Давайте, хорошо. К нам обращается Наталья. Вопрос достаточно пространный, а сводится он к следующему. Как вы считаете, батюшка, сегодня, в наше сложное время, есть надежда, что в Великую Субботу благодатный огонь снизойдет? Ну, конечно, я не могу знать точно, но вообще к этому явлению относятся по-разному, потому что кто-то совершенно отрицает это явление, кто-то говорит, что это действительно чудо, но мы, верующие, должны относиться к нему спокойно. Поэтому самое главное, чтобы мы понимали, все должно исполниться так, как предсказано Господом. И, наверное, те
пророчество, которое он приводит, допустим, если мы говорим о конце мира, да, о втором его пришествии, то должно исполниться все-таки евангельские предсказания. Но если этот благодатный огонь не сойдет, то не знаю, вот, не могу даже вот предположить и гадать. Мы все-таки верим, что Господь не оставит людей в любой момент. В любой момент исторической эпохи, которую мы переживаем. Сложные времена, непростые времена. Вот, но... Просто существует поверье, что если благодатный огонь не сойдет, то на земле будут беды. Если сойдет, значит Бог смилуется. Легенд, поверий очень-очень много, и они касаются иногда и православных святынь. Но это всего лишь легенды. Безусловно, если в этом есть доля правды, то это исполнится. Да, и в продолжении темы второй вопрос от Игоря из города Омск. Скажите, почему благодатный огонь, который исходит в Великую Субботу перед Пасхой, первое время не обжигает? Как можно объяснить это явление? Многие замечают, что так происходит. Как объяснить? Не знаю, как вот объяснить. От нашего камина идет жар. От нашего жар, да. Нам жарко сидеть здесь, тем более на улице уже весна, плюсовая температура. Я думаю, что тоже это чудо, которое объяснить нельзя. Есть вещи, которые нельзя объяснить. Коротко и ясно. Так. Здесь Филарет. Недавно в Санкт-Петербурге проходила выставка-ярмарка «Православная Русь», в которой активное участие принимал и наш Никольский монастырь. Вот. Поделитесь, пожалуйста, как все прошло, какие впечатления остались и какая продукция была представлена. Ну да, практически неделю мы участвовали в этой традиционной ярмарке для Петербурга. Туда приезжают представители разных монастырей из разных уголков России. Кто-то участвует постоянно, но вот нас вспомнили и организаторы пригласили. Поэтому, конечно же, очень было приятно, что Старая Ладога представлена нашим монастырем. Безусловно, это наши сувениры, это наши какие-то святыни. Это наша монастырская выпечка была представлена, и я хочу сказать, что организаторы и участники оценили по достоинству, потому что не было ни дня, чтобы что-то из пирожков наших осталось. Может, поделитесь рецептами? Да, можно, но пускай это будет секретом. Вот. Но очень приятно, конечно, что в один из дней, потому что помимо ярмарки, там еще организаторы устроили на этой выставке культурную программу. В один из дней я выступал и рассказывал о монастыре, и очень приятно, что пришло довольно много человек, и мы смогли подискутировать, мы смогли пообщаться, люди смогли мне задать какие-то вопросы и прочее. Но самая главная задача таких подобных мероприятий, как участие в выставке ярмарки, это, конечно же, рассказать о себе людям. Мы раздавали флаеры, мы раздавали какую-то рекламу о монастыре, приглашали людей к нам приехать. Кто-то является нашим другом, мы говорили, мы всегда приезжаем, мы всегда посещаем, а кто-то узнавал и говорил, а мы не знали, что вы есть. Поэтому событие очень хорошее и позитивное. Ну и вот как раз начинается туристический сезон, пришла весна, скоро лето. Поделитесь планами, что в этом году предусмотрено? У нас две очень хорошие новости. Почему? Потому что 1 июля изменяется законодательство в отношении ведения вообще экскурсионной деятельностью. Я еще хочу раз отметить, что Русская Православная Церковь в лице монастырей приходов ведет деятельность для паломников. Мы принимаем паломников на своих территориях, мы рассказываем об истории наших монастырей и прочее. Поэтому в этом году мы заключили договор с Санкт-Петербургской современной академией, в которой мы получаем образование как экскурсоводы. Буквально в середине июня, пройдя определенный курс переподготовки, 12 человек, экскурсоводы будущие нашего монастыря, экскурсоводы Свято-Успенского девичьего монастыря, получат дипломы экскурсоводов, государственный документ. Это первая хорошая новость. То есть мы в этом плане ставим нашу деятельность на такие, довольно серьезные рельсы. И вторая очень хорошая новость. 3 монастыря: Староладожский, Никольский, Староладожский, Успенский и Зеленецкий монастырь объединились вместе и создали паломнический тур, паломническую даже поездку, я бы сказал. То есть первую и последнюю субботу, начиная с мая, кончая сентябрь, из Петербурга будет ходить комфортабельный автобус. Он останавливается. Понятно, предварительно мы людей будем собирать, оповещать, так сказать, формировать такую паломническую группу. И каждую субботу, первую и последнюю месяца от метро станции Александра Невского, и площадь Александра Невского и метро Дыбенко автобус будет ходить, будет свое расписание. И люди в однодневной поездке смогут увидеть сразу 3 монастыря.
Это уникальная возможность для того, чтобы поехать не в те монастыри, которые очень известны, куда люди вот действительно едут со всей душой, это и Тихвинский монастырь, Александр Свирский, вот, а свернуть с трассы и заглянуть еще в уголок Древней Руси, потому что монастыри наши древние, если мы берем Зеленецкий, берем наш, берем Успенский, это все. Я, конечно, хочу поблагодарить матушку Ангелину, нашу игуменю, я хочу поблагодарить и наместника, настоятеля Зеленецкого монастыря отца Пахомия за то, что вот мы вместе придумали реализовать такой план. Я немножко переживаю, насколько он будет востребован для людей. Но в любом случае первый рейс, первая паломническая поездка 6 мая уже запланирована, люди потихоньку записываются, поэтому я всех петербуржцев, а иногда, может, и гостей Петербурга приглашаю совершить вот такую вот однодневную небольшую поездку в наши монастыри, в наш древний край. Идея замечательная, у каждой из обителей богатейшая история. Не сомневаюсь, что будет востребован. Будем очень надеяться. Ну и продолжим отвечать на вопросы зрителей. Я напомню, что благодаря широкой аудитории телеканала «Союз» нас смотрит вся Россия и даже из-за рубежа. И нам присылают вопросы с разных уголков. И к нам пришел вопрос из Москвы от человека, который не представился. Много лет назад, в подростковом возрасте, на почве несчастной любви, я совершил попытку самоубийства. К счастью, меня обнаружили друзья и вызвали скорую, в итоге все обошлось. Знаю, что самоубийство – это страшный грех, который не прощается. И скажите, батюшка, а можно ли простить мой поступок? У Бога нет непрощенных грехов. Бог прощает, если вы раскаетесь. То есть единственное, что Бог вам не может простить, того, чего вы не видите, не осознаете. Если вы осознали, что тот поступок был ошибочный в вашей жизни, и еще раз хочу сказать, жизнь прекрасна, и сам грех самоубийства, это самый тяжелейший грех, который может быть вообще на планете, не считая убийства друг друга, да? Вот, когда ты сам лишаешь себя жизни, когда ты обрываешь и делаешь несчастным, ты обрываешь свою жизнь, это понятно, участь души человека, который покусился на свою жизнь, она, конечно, будет не очень завидной. Но ведь ты же делаешь несчастным твоих близких, родителей, иногда супругов, да, детей. То есть грех самоубийства – это грех неверия в Бога, это грех отрицания будущей жизни. Это вообще грех неверия в воздаяние, что за гробом у нас, за той чертой есть некий суд нашей совести. Поэтому, безусловно, кратко отвечая на этот вопрос, надо пойти в храм, помолиться Господу Богу, попросить на исповеди у священника благословения, сказать об этом и жить дальше, и благодарить Бога за жизнь, которая дается один раз. То есть второго шанса прийти сюда ни у кого из нас не будет. То есть попытка самоубийства – это тоже грех, но его можно все-таки простить. Надо обязательно пойти в храм, поисповедоваться, и Господь простит. И в продолжении темы вопрос от Екатерины из Подольска. Я с детства хожу в храм и ставлю свечи за здравие и за упокой своим родным. Недавно узнала от бабушки, что мой дядя, за которого я ставила свечи за упокой и молилась за него, на самом деле умер не от болезни, как мне говорили, а повесился. Знаю, что таким людям нельзя ставить свечи. Скажите, как мне теперь быть? Тоже пойти на исповедь, попросить у Бога прощения. Потому что действительно один момент, если человек был, допустим, не крещеный, и мы как-то пытаемся за него помолиться, понятно, что поминовение на богослужение не подаем, человек не крещеный, но я не запрещаю ставить свечу. Потому что свеча – это наша жертва Господу Богу, которую мы приносим за кого-то. Ведь мы же приносим в храм какие-то продукты в родительские дни, и эти продукты, которые потом раздаются людям, это и есть наша милостыня за кого? За человека, которого мы знали, которого переживали. Но вот в силу обстоятельств человек не пришел к Богу, не был покрещен, допустим. А в этой ситуации пойти покаяться, конечно, воздержаться от какой-либо жертвы, но всегда говоришь, что делать, как поучаствовать в участи человека, который так поступил. Тоже так же раздавать милостыню, или приносить в храм продукты, или у нас есть возможность кому помочь. Спасибо. Дальше Андрей из Вологды пишет. Здравствуйте, отец Филарет. По долгу вашей службы вы совершаете различные церковные обряды, в том числе и отпевание. Скажите, пожалуйста, как вы справляетесь с эмоциями, когда приходится отпевать ребенка? Ведь это очень сложно. А как справляешься? Переживаешь, конечно. Переживаешь горе
потери вместе с родителями. Понятно, что мы христиане, мы должны знать предел горя, предел радости. Мы должны понимать, что все-таки смерть – это не окончание, а начало очень большого путешествия в вечность. Это начало пребывания человеческой души в ином мире, который отличается от нашего мира. А маленький человечек, мы как-то говорили о том, какую участь младенцы некрещенные воспринимают там. Мы многие вопросы-то не знаем, ответ на многие вопросы. Вот. Но наша восточная традиция говорит, что эти маленькие души безвинные, они будут не прославлены, не наказаны. То есть Господь говорит, что у Него много там пространства, обителей, и состояние душ, они тоже различные там. Поэтому, конечно, тоже сопереживаешь всегда. Это всегда непростое действие, когда необходимо отпевать маленького человечка. Но вот, к сожалению, мы сталкиваемся с этими явлениями. Все в руках Божьих. Дальше пишет Мария из города Гомель. Скажите, пожалуйста, почему покойника выносят вперед ногами? Это как-то связано с христианством? Ну, традиция такая, даже не знаю, как ответить на этот вопрос. Традиция, почему человека погребают, хоронят лицом к востоку, потому что на востоке встает солнце, начало нового дня, начало новой жизни. И по преданию, когда Господь придет, ну тоже предания, легенды, да, вот предсказания, все так рядом, что Господь придет, когда и мы воскреснем. И спасение пришло с востока. Господь Иисус Христос родился на востоке. Вот. Но это тоже все очень-очень условно. То есть это все символично, да, можно так сказать. Тоже символично, и даже, не знаю, в христианском понимании в Библии, конечно, нет, как выносить и как делать. Это уже традиции людей. Следующий вопрос от Дмитрия из Москвы, школьник. Говорят, что Бог всемогущий и все видит. Скажите, пожалуйста, а как Он может всех услышать, когда к Нему обращаются одновременно миллионы человек? На то Он и Господь, на то Он всемогущий, на то Он беспредельный. Поэтому Он все знает, Он всех знает. И всех слышит. Нам это не понять до конца, как это происходит, потому что Бог непознаваем, в принципе. По своей божественной природе мы Бога познать не можем. Но как мы Его познаем, как мы о Нем узнаем, из тех проявлений, которые мы видим вокруг себя. Когда Бог откликается на мою молитву, да? Когда Бог прощает меня, когда я получаю внутреннее успокоение от того, что меня терзает часто, прочее, прочее. Бог всемогущ, поэтому тут нельзя дать характеристику, почему Он всех слышит одновременно и исполняет просимое. Следующий вопрос от Натальи из Тюмени. Бог создал человека по своему образу и подобию. Везде он представляется в мужском облике. Скажите, а какое место занимает женщина в православном мире и по чьему образу создана она? Господь сотворил первого кого? Адама. Помощницу творит Он из ребра Адама, его жену. Жена тоже создана, так же как и муж, по образу и подобию Божьему. А что касается вопроса места женщины в церкви, вообще в христианстве, нужно посмотреть на наш молитвенный уголок. И мы увидим там Пресвятую Деву Богородицу, которая держит в своих объятиях Божественного Сына. Богородица, она возвысила роль женщины в мире в принципе. Когда мы почитаем Евангелие, то там восточная традиция так пишется. Вот в это время, на этом месте находилось 5000 мужчин, не считая женщин и детей. То есть видите, какая идет иерархия, да? Не считая женщин и детей, вообще не считали. Это было не только вот в восточные времена, это было и в древние времена, когда считали только взрослых мужчин, если когда шла перепись там, да, или учет населения. Вот. А Пресвятая Богородица, она действительно тем, что она стала Матерью Бога Всевышнего, тем она осветила вообще роль матери. Она вообще возвысила роль женщины в деле спасения человеческого рода, будучи самой матерью, которая родила, как говорится в гимнографии, церковном песнопениях, она вместила в себя не вместившего. Она носила под своим сердцем того, на кого боятся смотреть ангелы, да, трепещут ангелы и архангелы и вся небесная сила. То есть вот мы видим, насколько Господь предпочел родиться
о чистой девушке. Вот мы недавно праздновали Благовещение Пресвятой Богородицы, и этот день, он вот и наполнил прославление Божьей Матери за ее материнский подвиг. И все женщины наши приходят к ней с молитвой о своих детях, поэтому в христианстве роль женщины освящена, она возвышена, и без наших матушек, женщин, конечно же, никуда. Мы их почитаем, мы за них молимся, мы за них переживаем. И в храмах в основном, конечно, работают наши женщины, которые следят и за порядком, и за чистотой, и принимают гостей, и прочее, прочее. Без них никуда в наше время. Отец Филарет, огромное вам спасибо за интересную беседу. Время нашей программы подошло к концу. По традиции я вас попрошу обратиться к нашим телезрителям, к вашим прихожанам. Дорогие братья и сестры, предстоящая Страстная неделя – непростое время для каждого из нас, поэтому найдите возможность прийти в храм, поучаствовать в очень редких богослужениях, которые совершаются раз в году накануне Светлого Христового Воскресения. Пускай Господь укрепляет всех нас Своей милостью и да хранит Он нас на всех путях нашей жизни. Огромное спасибо. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, присылайте ваши вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи. Со всех краев земли русской едут сюда люди, чтобы оказаться у истока, остановиться, вспомнить наших великих предков и обрести силу, насладиться красотой родных просторов и впустить в сердце покой, войти в храм Божий, прикоснуться к величайшим святыням и наполниться. Приехав сюда однажды, вы обязательно захотите вернуться в это место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное. Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное.